Безбашенная елочка. Парка Горького. То есть она без башни. И тут стоит водолаз. Водолаз. Зримый, светящийся. Показывающий на елку. Может быть, самую красивую среди всех. Пока я прошел тут по Москве. И тут прогулочные катерочки большие. Москва, снег, мост через парк Горького в центр. И водолаз большой, светящийся головой на маяке. Маньяк водолаз. Маньяковский водолаз. Всем привет из Москвы.